мандаринка. Самая красивая уточка. Вот эти маленькие мандаринки, да. Вот мандаринка, вон. И вон она. Да. Они самые красивые, разноцветные. Маленькие уточки. Мандаринки. Настя, это ты пончик хотела, чтобы ты его покормила? Теперь вообще не намокают. Ныряют за рыбкой, наверное. Чистится. Смотри, какие красивые, да? Красавцы. Да. Не боятся людей. Никто их здесь не обижает, да, привыкли, кормят. Вот они уже как...